Життя непросте, воно ще простіше, ніж ми гадаємо, тільки не завжди ми знаємо, як прийняти просте та водночас ефективне рішення. Щастя, любов, гармонія, статус та гроші все в наших руках. Кожного дня ми маємо на це тисячі можливостей, і сьогодні також. Давайте разом зробимо наше життя простішим, кращим та щасливішим. Це програма Ірини Шевченко. Життя ще простіше. Цікаво, наші мами бабуські свикрушки наполягають на купанні дитини у пилюшках. Ніби пилюшка захищає дитину. Від чого? запитують мудрі і сучасні матусі. Від гарячої води варіант перший. А від травми, кажуть інші свикрухи. Не знаю, але всі споконвіку роблять саме так. Насправді ж у пелюшці немовлят купали, коли було це за часів дерев'яних коритиць, щоб дитина не травмувалася скалкою. Ми живемо, як уміємо і як звикли. Ми роздруковуємо викрійки з модних інтернет-журналів. Ми слідкуємо за фазами місяця і стрижемося лише за календарем. коли корисно і коли на густе волосся, наші батьки з роду віку, не пов'язані з садівництвом, купують збірки порад, як правильно виростити перці чи посадити абрикосове дерево. А чи багато хто з нас переймається літературою про те, як виростити дитину? Психологічно здоровою, наповненою, продуктивною, а врешті щасливою. Ми передаємо з покоління в покоління власний досвід набутий нами і досвід наших пращурів. Через колективне несвідоме наші діти отримують не лише найкраще, а й, наприклад, сумний досвід зміни гендерних ролей у тяжкі часи, Звички не висуватися, а звички думати про інших, бути скромним і не стати, не дай Боже його їстом. Звички сприймати слова інтелігенція чи блакитна кров як образу. Ми до вас, професора, і ось з якого приводу самооцінка формується до року, фіксується до трьох і остаточно закріплюється до п'яти шести. Самооцінка формується з цінності немовляти для її найближчих людей, родини, передусім мами й тата з адекватності задоволення найперших потреб дитини. Потреби у їжі, воді, теплі чи прохолоді, і, звичайно, з потреби у любові та захисті. Це базова довіра до світу навколо і базова оцінка свого місця у цьому світі. І попри всі ідеї, ніби дитина нічого ще не розуміє у цьому віці, залишається найголовніше дитина все а відчуває. Про формування самооцінки і що робити з низькою самооцінкою у дорослому віці. Просто зараз. Будь ласка, як виглядає людина, яка має проблеми з самооцінкою, з самовідношенням в той бік, чи в інший бік? Як ми можемо собі відслідкувати? Бо можливо, ми вирішуємо якісь такі питання поверхневі, а насправді опа, там базова проблема з самооцінкою під тим? Всім. Самооцінка ну неадекватна, вона може бути як в одну, так і в другу сторону. Так? Як занижена, так і завишена, може мати совершенно різні признаки. ну, какого-то очень неуверенного вида, да, неуверенного голоса, неспособности ну, спросить, сказать ну, какие-то вещи о себе, задать какие-то вопросы, которые, на которые хочет получить ответы, до достаточно таких явного явных агрессивных признаков да, в поведении. Можем сказать, еще самое на нашем просторе, на этом пострадянском, мы имеем как раз проблему номер один, это проблемы с любовью до себе, скажем так. Да. На территории нашей страны, бывшего СНГ, это на самом деле очень серьезная проблема, потому что ну, очень мало людей, имеющих адекватную самооценку, ну а самооценка это как часть самовосприятие. вот поэтому ну, с этим есть конечно же большие проблемы потому что адекватность самовосприятия формируется достаточно рано у ребенка да на основании той обратной связи которую дают ему ну, сначала родители да потом более широкое окружение учителя Ловлю себе на тому, що просто боюся відчувати щастя, ховаю у собі позитивні емоції і навіть боюся їх усвідомити, щоб, може не наврочити. Це, до речі, така теж у нас ментальна фішка. Що не наврочити, не на, дай Боже, там комусь щось сказати чи щось подумати, що воно буде. Так, Іменно ментальна, іменно общественне, корнями міуходяще, звісно, в. трагические события исторические ну феномен да можно сказать того вот детского самосознания когда сказали родители да там ну возможно да этот феномен имеет ну такие убеждения исходит точнее из таких убеждений там допустим Нельзя много радоваться, будешь плакать, хорошего понемножку, ну вот да, то, что мы многие из нас слышали в своем детстве по поводу радости и запрета на нее. То есть это не, да, не восприятие взрослого человека, который может адекватно оценить да, обстановку, который может адекватно оценить свои чувства и да, целесообразность, их выражения в данный момент, да, если, ну, если действительно нет угрозы. Реальные угрозы, да, время изменилось, ситуация изменилась, и взрослый человек способен эти изменения ну, воспринимать да, и считаться с ними. Ребенок же нет, ребенок живет в условиях, ну, в тех условиях, которые созданы были родителями, и в рамках тех правил, которые были поставлены родителями. И если ну, вот этот вот переход не произошел да, благодаря вот критичному, включению критичного мышления да, и а, поиска ресурсов уже своих для того, чтобы справляться с ситуациями, то, конечно же, человеку может быть и 30, и 40, и 50 лет, а мышление все еще детское. И самый трудный, возможно, шаг ⁇ это именно осознание того, что какие-то мои убеждения вредят мне какие-то мои убеждения не соответствуют той реальности, в которой я нахожусь сейчас. Ну, это, скажем так, 50% работы уже проделано. Дальше, если есть навыки, возможно, есть, ну, я имею в виду работы с собой, да, то, возможно, это и сделайте и самому. Но обычно навыки работы с собой появляются после получения навыков работы с профессионалом. То есть, поэтому, да, Сначала важно получить опыт здоровых отношений с другим человеком, чтобы потом применить этот же опыт здоровых отношений ну, по отношению к себе. А, вот, не имея опыта да, здоровых, адекватных отношений и отношений я, да, взрослого отношения, ну, на самом деле в теории это сделать очень сложно. Почитать книжку и поменять свои убеждения глубинные, да, в которых вырос, ну, на самом деле не так уже, ну, возможно, да, кому-то и, да, и у кого-то это получается, но э, в основном, да, э, в, чем, в, чем, в чем, минус книг, э, они не дают обратной связи. Да? чем мы можем транслировать такие дитини, такие корыстные, самые для этого питания? Чи, Чи, как мы маем себя поводить с э, дитиной? Чи, как мы маем себя поводить, как приклад для дитини? пусть даже это какие-то мелочи. Ну, какие у ребенка, допустим, да, там сверх могут быть достижения. Ну, на самом деле не, не, не это важно, да, какие-то там супер достижения, а просто то, что происходит ну, ежедневно. Ну, как-то важно на это именно обращать внимание, если это получается на 10, 15, 20 процентов, это уже достойно похвалы, это уже достойно того, чтобы быть отмеченным. Ну, тогда это и формируется позитивное Самоотношення, позитивне, самовосприяття. І можемо ми сказати, що самооцінка, самовідношення воно якраз і формує нашу мотивацію. Мотивація це така рушійна сила взагалі нашого життя і показник якості нашого життя. Коли людина має високу самооцінку, вона має високу мотивацію на досягнення Я хочу, я це візьму собі, чи я хочу, я буду до того йти, буду якось шукати штихи, буду йти, вийти, не вийти, то вже подивимось. А людина, яка має занизьку самооцінку, в неї формується мотивація уникання невдач. Тобто я ніби хочу, а я не знаю, а я боюся, чи воно вийде, то може я вже взагалі буду просто хотіти і все. Це Така важлива дуже штука. Да, именно. Да. Позитивное самоотношение, конечно же, влияет на способность человека хотеть и получать, достигать того, что хочется. Конечно же, имея да, позитивное самоотношение, у человека уже как бы встроенная такая функция, как самоподдержка. Да, я, я этого хочу, и да, у меня это получится. И вот именно этот настрой, да, и помогает делать шаги, помогает двигаться и в случае каких-то неудач, да, в случае каких-то ошибок не останавливаться. Многие, возможно, читают о том что вот хорошо и правильно иметь там высокую самооценку да там как-то себя поддерживать но проблема в том что даже если да мы выучим эти слова в взрослом возрасте мы можем не верить себе внутренний скажем так монолог диалог автоматически запускается при неудачах да. если у ближайшего окружения было адекватное отношение да, там к ошибкам к желаниям да человек научается этого в взрослом возрасте уже сам себя регулировать. Если же это было, ну вот опять, да, ну я так и знал, у тебя вечно у тебя что-то не так, да, ну этот внешний монолог становится внутренним, и поэтому это очень демотивирует самого же человека. Если говорить о самопомощи, да, в этой угу, ситуации угу. то а, важно отслеживать, как я это делаю с собой. с а Дивом Ми знаємо з тобою таких людей, які з цього ж простору вийшли, але ну, дійсно мають якісь такі більш-менш адекватне до себе ставлення. Яким дивом, як ти вважаєш, це вийшло? І а, як ми можемо взяти ті механізми, як ми можемо використати їх, ну, наприклад, вже у своїх дітях, щоб хоча б наші діти вже мали на старті а, те, чого ми не мали колись на старті того дорослого життя. чи що це? Да, разве це. Разучка то чудом. И на самом деле ну, это чудо просто называется да, позитивное отношение, позитивное отношение со стороны ну, окружения, окружающей среды, ну первичной окружающей среды ребенка это родителей, вот. А как раз именно с позитивным отношением, с позитивной обратной связью у нас и существуют большие проблемы, а, потому что в основном у нас принято было, ну во всяком случае было. Я очень надеюсь, что сейчас это немножко ситуация начинает меняться. А, да, обращать внимание не на то, что получается, не на то, что хорошо, не на то, что да, не какие-то сильные стороны. А давай такую, может, покроковую инструкцию. То есть мы этот внутренний диалог, который все одно есть, мы его делаем о так? И по перше. Обычно это слова внутреннего монолога, да? угу. а, какие-то уничижительные слова, да? какие-то ну, обесценивающие угу. слова, которые не подтверждают мою ценность, а наоборот. Ну, следующий шаг. Так как я это делаю? Я обращаю внимание на других людей, сравниваю себя с ними и вследствие этого начинаю себя опускать, да? Как это делали мои родители, допустим, да, до этого? <музык> да, потому что обычно мы повторяем схемы <с>. те, которые, те модели, да, те схемы, которые были э, у, у наших родителей по отношению к нам. И да, пер, первый шаг это именно важно осознать. Что я делаю с собой и как я это делаю с собой. И вообще очень ну, небольшому количеству людей повезло вырасти с ощущением своей ценности. Ну вот особенно да на постсоветском пространстве это большой большой дефицит именно ощущения своей ценности, которая, ну вот этот элемент да, структуры личности ну, очень очень важный на самом деле для ощущения. Да, качество своей жизни, для достижений тех же вот да, в своей жизни, для ощущения себя достойным ценным человеком. Чаще всего это а, будет не самооценка, а чья-то оценка со стороны внешняя, mm -hmm. которая потом а, без а, подвергания да, критическому как бы осознанию, пониманию а, становится, ну как бы присваивается себе без ну, даже не подвергая сомнению что это угу. что это так а действительно ли это так а действительно ли правда то что обо мне говорили ну пусть и значимые люди да для меня когда-то но и здесь уже вот вступает да, в, в, в игру так называемая способность критически мыслить тоже очень важный элемент для а, понимания того что происходит на самом деле со мной. Если мы отследили эти уже такие для себя некорректные, скажем так, обращения, что мы делали дальше? Если да, если отследить, то очень полезно подвергнуть это сомнению. Ну хотя бы просто, да, не сразу вот переходить к противоположности. да нет, я классная, я вообще супер, а просто рассмотреть именно как, ну вот критически, а действительно ли это так ну какая да что-то что-то возможно там про мои действия так и можно сказать да про мои mm -hmm. поступки возможно они там как-то выглядят при mm -hmm. этом если это касается да оценки моей личности то вот здесь действительно стоит очень сильно ну и серьезно посомневаться, <посомневаться> mm -hmm. да в каких ситуациях на каких основаниях да вы о себе сделали такие выводы и вы ли это сделали на самом деле потому что чаще всего в работе ну, с, да, с убеждениями человека о себе, как психолог, я встречаюсь, что это да, далеко не сам человек сделал себе эти выводы. И да, будучи ребенком, просто ну, присвоил это себе и все, не подвергая анализу, не подвергая критике. Да, дети не могут это делать, дети не могут критически мыслить, дети не могут э, оценивать э, так это или нет, подвергать сомнениям. Это ну, качество да, и способность взрослого человека. Только взрослому человеку присуща критичность мышления. И вот да, второй вот шаг я бы предложила досомневаться. Если да, вам вспоминаются какие-то вот болезненные слова в свой адрес, да, именно связанные с вашей ценностью, человек достойный, ну, в смысле, если это было сказано с вашим окружением, никогда не будет опускать ценность другого. Да? Человек, тот, которому стоит верить, скажем так, никогда не будет обесценивать друг другого. То есть если да, вы эти слова слышали в своем окружении, в свой адрес, то похоже, ну, и, и мы часто чувствуем, что это с нами что-то не так, да? когда в наш адрес говорятся эти слова. Но на самом деле, очень не так именно с теми, кто говорит эти слова. Вот здесь имеет место ну, вот, полная ну, подмена понятий, когда мы верим ну, в то, что с нами что-то не так, тем людям, с которыми действительно что-то не так. По 28 років. Фигура супер, на лице вдалася. Не мая ни с кем і и себе страшною. Вот что робити, Алина. Скорее всего, да, девочки не говорили, <laughs> что она красивая, да, что она привлекательная. Это тот случай, когда, э, скорее всего, про, ну, критиковалась ее, ну, возможно, и внешность, да, то есть выделялись только какие-то, ну, негативные моменты, да, и, ну, вот девочка выросла в девушку, да, уже э, имея, уже искаженное восприятие себя. Вот. И в зеркале она видит не, не объективную, скажем так, реальность, а то, что ей говорили о ней. Ну, и она им поверила, да. Чи самим самотужки мы можем о себе подрастить, как ты говоришь? Чи це вже залежить від тяжкості симптоматики на старте? Ну, взрослому человеку с детским самосознанием, ну, как-то не очень-то комфортно живется. Ну, потому что по сути это так и есть, да, она э, внешний взрослый человек, да, но при этом она обладает детским самосознанием, детским самовосприятием, э, которое к реальности, ну, имеет малое отношение, возможно, вообще не имеет. И вот, да, то, что называется подрастить вот это вот в себе, да, привести в соответствие, да, ну то есть в адекватность с реальностью, с объективной реальностью. Вот, вот, вот это важно, да, для успешной жизни, для, да, для комфортного самоощущения себя женщиной, уже взрослой женщиной, а не маленькой девочкой, которой сказали, что с ней что-то не так. Маю треті стосунки, і вже втретє відчуваю, що будуються вони не на рівних. Що я прогинаюся під побажання кожного чоловіка у моєму житті. Як навчитися жити в рівновазі з партнером без підпису. Якщо слід вже третій раз по по той ж моделі, по той же схемі строїться відносини, то дуже вероятно, що питання і, і, і да, там, проблема іменно по в, в, в тому ж самовосприяті, сама. Ну, и оценки, да, и самоценности. Вот, в общем-то, да, если женщина сама пишется, прогибается, да, то это вопрос самоценности. То есть моя ценность, возможно, да, на бессознательном уровне, она ниже, чем ценность другого человека. И опять же, да, возвращаемся к детскому мышлению, потому что это свойственно именно в детском возрасте. Вот очень часто игнорируется... Свої собственної ресурси можливо ми у собі не відчуваємо, взагалі не бачимо тих ресурсів, які ну для когось може очевидні, дивлячись на нас, чи взагалі може і не очевидні, але ми просто не, не, не маємо того досвіду у собі знаходити ці ресурси. І, іменно здесь є дефіцит в восприяті, да і в розумінні своїх ресурсів. Тобто, чоловік вираз, жінчина виросла, да, виросла. стала взрослой, при этом приобретя по жизни очень много ресурсов, личностных именно, ресурсов личности, но которые прошли совершенно мимо ее внимания, совершенно мимо ее именно осознанного внимания. И поэтому вот такая вот, может быть, да, дикая разница между восприятием себя изнутри, да, то есть то, что было, ну, в процессе жизни, да, в процессе опыта, они просто игнорируются сознанием, а, то есть другими словами обесцениваются. Вот как мы обесце... нас обесценивали, да, родители. Учителя і ну, важні люди, да, значимої в нашому групі, то ми себе обстінюємо, і точно також ми ну, склона обесценивать свої собственні ресурси. Якщо казати про самооцінку, яка така ну трохи вища, ніж якась така умовна норма, і казати про занизьку, можемо сказати, що та, що трохи вища, вона все ж таки більш продуктивна ніж та, що зовсім все погано. Людина все ж таки, она такая замотивована, она такая, небы, энергичная, якась снацеленная, так. Оптимальный, на самом деле, уровень самооценки это немного завышенное. Да, это действительно так, это продуктивнее. Просто потому что да, когда человек о себе думает хорошо и даже ну, лучше, чем хорошо, и да, возможно, он и сталкивается с Реальністю, яка ну не совсем Но тем не менее, його. Це, його це не идти не, не йти і далі і двигаться далі. Якщо ти себе не цінуєш, світ не запропонує тобі ані копійкою більше, то ж прямо сьогодні прийшов час любити. Нарешті почати любити себе. Мы доросли, мудрые и та досвідчені люди, а лишь хоть раз у житті кожен з нас потрапляє у несподівану та складну ситуацію. Как помогать себе, если трудно? 11 лет я принимала наркотики. Это жизненная ситуация, которая просто требует взрослого, грамотного, осторожного и верного решения. Все мы из детства, все мы из своих семей, поэтому дети вырастают с нашими какими-то чертами, зернами, с тем, что мы закладываем. Я думаю, что мир, в котором мы живем, это гармония. Людині властиво прагнути щастя, кохання та насолоди. Ніби все зрозуміло, але чому ж ми не всі і не завжди щасливі, кохані та задоволені? Чого ми більше прагнемо – щастя чи прагнемо уникати невдачі? Дуже важливо внимательно прислушуватися до себе, заботитися про своєму стані. Дівчинка, з якою я живу, вона була моїм другом. Ми стали вместе жити, ми не просто не друзі, ми здороваємося. 90-60-90. І ми всі намагаємося відповідати, сидимо на ізнуряючих дієтах, ходимо на фітнес. Допустити кокому-то образу. Но приємно ми тіряємо себе. Не залишайтеся з проблемою віч на віч. Запитайте у нас. Бо кожна людина народжена бути щасливою. Распраць. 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 Сучасна людина надзвичайно швидко витрачає свій внутрішній ресурс. На активність емоцій, на осмислення інформації, на будь-яку взаємодію зі світом ресурс звичайно не безкінечний, тому ми маємо відпочивати якнайменше для того, щоб його поповнити. Чи є єдиний рецепт якісного відпочинку? Постановлення роботоспособності – одне, а другоє якби психологічний момент ли я? Ми не підтримуємо жодної конкретної психологічної школи. Ми не підтримуємо релігійних течій. Наші експерти досвідчені практичні психологи самих різних напрямків. Ірина Шевченко. Життя ще простіше.